2. Тоже опять настоящий. Это не настоящий. И поэтому, я не знаю, что поэтому, короче, вот. Это другое, сам 2. Хочу вот это. Почти это выпало. Так, а что у нас будет? Подожди, что у нас кому? То, смотрите, что нам выпало. Так. Делаем личку. Ой, не личку. Ага. Это что будет? Там 2. Вот этот. Ой, личка. Зачем надо? Вот. Мы заходим. Ну, как-то здесь сделают обновление. Сюда рэпиши я. Точно не я. Что, никакого бита нет? Сделать, чтобы посмотреть, ну такая вот бита есть. Нет. Что тебе надо? Я хочу такой же скин, как у нее. Вот он. Просто завидую лошара, какой у меня инвентарь. А то девки хотела, конечно, было сказать. А у меня самой нет. А я не виновен. Ага, значит, она убийца, как я поняла. Только ты не привыкай. Банки запрети. Simple Dimple. Simple Dimple. Чуть-чуть камеру поправлю. Так, мне кажется, вот этот чел убийца. Нет. О. Что по-английски написала? Я хотела бы написать по-русски мол. Ладно. Что напишу кошку? Надеюсь, никто ничего не будет мне говорить. Ладно, я просто ничего не написала. Да, там можно с вами в ММ2 поиграть нормальненько. А не как вы. Нужно силу купить. Пиво, малио, помолила, бродягу полюбила, и маливу попалила, и папа полюбила, малила, полюбила, бродягу полюбила. Так, все. Ребят, я буду, если что, вот этот скин покупать, кроме походки. Кажется. Короче, я написала, что в чат без понятия. Пишу что-то. Что глаза глядят. А меня, Тимуром, первая убила. А что сразу я первая? Может быть, кто-то другой будет. Я здесь вип хочу купить, но я не знаю, сколько он здесь стоит.
Поэтому я буду искать. А вот это хочу купить, но смотрите, сколько она стоит. Да. X2, что тут у нас? А я сказала купить. По-моему, 50 РБ стоит. Не знаю, что за X2. У меня, кстати, такое... А смотрите, вот тут код показан, кстати. Вот. Скучно. Здесь пока потанцуем.